кстати, посмотрел только что видео, что в Турции очень дорого, и все едут в Грецию. И действительно, я думаю, что это столько турецких машин, и все в Грецию ломятся. Может, действительно, ну, в Турции дороговато. Так куда не зайдешь, так что-то купить, поесть, какое-то блюдо. Ну, на наши деньги там 500 гривен стоит, 400 гривен, то есть, грубо говоря, 10 евро. Ну, может, не как в Швейцарии. Ну, но дороже, мне кажется, чем в Испании по ощущениям. Дорого в Турции стало, ну реально дорого. Вот посмотрим завтра, как в Греции будет. Я думаю, мы еще с Андреем там зависнем на пару дней, чтобы немножко отдохнуть. Но я когда был когда-то в Афинах, то я помню, что в Греции все очень дешево было. Ну разве что вот, кроме проживания. Там гостиницы, наверное, сейчас дорогие, потому что сезон начинается. А еда, я помню, была очень дешевая, даже там учитывая, что-то евро. Я так понимаю, все турки, наверное, в Рецу едут отдыхать. А в Турции у себя не отдыхают. Ну, иначе, как объяснить, что тут? Все, почти все машины. Ну, видел, какая-то одна на македонских номерах, одна на швейцарских, там, одна на греческих, моя на украинских. Все остальное это все турецкие машины. Чего в Рецу ехать? Отдыхать же, наверное. Что там еще делать? И на танцы же они туда едут.